Здравствуйте, дорогие пациенты! Вас приветствует клиника «Московский доктор». Сегодня мы поговорим о сильном кашле при аллергии у взрослых и детей. Аллергический кашель может сопровождать другие аллергические заболевания, аллергический ринит, ринофарингит. И основная причина кашля – это выделение гистамина при аллергии, который раздражает нервные окончания. И когда поражены слизистые, развивается отек слизистой ротоглотки, гортани, может развиваться, соответственно, кашель как рефлекторный механизм. Считается, что лечение кашля – длительная процедура, она может растянуться на длительное время. Важно в первую очередь установить причину, почему развивается кашель, причину аллергии. Найти тот самый причинный фактор, аллерген, который вызывает кашель. Ситуация может осложняться при острых вирусных инфекциях, при ОРВИ, и достаточно часто сезонный кашель обостряется в определенное время. Так называемый сезонный аллергический ринофарингит, который возникает в основном весной, в период цветения трав, деревьев и других растений. Что же необходимо делать в таком случае? Приступы кашля, в общем-то, человек может купировать и симптоматически полечиться и в домашних условиях. Для этого в сегодняшний день продается очень много препаратов в аптеке. Но лечить кашель можно бесконечно, если не разобраться, в чем причина. Посетив врача, аллерголога, вы сдадите анализы на аллергию, соответственно, анализы на специфические иммуноглобулины Е к различным аллергенам с целью определить, какой из них наиболее сильный и какой из них вероятнее всего вызывает этот кашель. Просто избавиться от этого аллергена недостаточно, порой необходимо провести специфическое лечение, которое предполагает проведение аллерген-специфической иммунотерапии. Данное лечение проводится с применением как раз того самого аллергена, который стал причинным. Если это травы либо деревья, существуют препараты, аллергены трав или аллергены деревьев различных производителей. Эти препараты как раз и используются в АСИД-терапии. Проводится, соответственно, курс инъекций с постепенным увеличением концентрации этого аллергена, для того, чтобы иммунная система перестроилась и поменяла свой патологический иммунный ответ на нормальный иммунный ответ. Если углубляться, то в результате этой терапии, в результате планомерного еженедельного введения аллергена в организме человека вырабатываются иммуноглобулины G, которые связывают специфические иммуноглобулины Е на аллерген. И таким образом понижают их концентрацию и понижают сенсибилизацию, то есть чувствительность человека к аллергену. И уже после лечения этот аллерген не вызывает такой вот бурной реакции, кашля, отека слизистой. Уже, соответственно, тучные клетки не выделяют столько гистамина, сколько они выделяли до этого. И, соответственно, симптоматика уходит, и уходит уже навсегда. Кашель уже не беспокоит. Если же такая специфическая иммунотерапия не проведена, то также возможно избежать, точнее говоря, излечить
аллергический кашель, но только если вы переедете, например, территориально в ту местность, где не цветет ничего. Ну, это в основном южные районы, так сказать, там, где сухой морской климат. В таком случае аллергия уже вас не будет беспокоить. В противном случае необходимо обязательно пройти обследование и лечение. Мы желаем вам крепкого здоровья, не болейте и ждем вас в нашей клинике «Московский доктор».